Но мы краску тут не используем, поэтому листочки чистые выходят. А в общем-то, вот таким образом значит, печаталась литература. Максимальная скорость, которая достигалась на этом станке, это 120 листов в минуту. Это 2 листа в секунду. С двух сторон сразу, да, лист отпечатанный. Качество можете посмотреть. Вот именно вот эта Библия, она была отпечатана к столетию, значит, перевода Библии на русский язык. Вот. Именно на таких станках она была отпечатана. Конечно, печать она была нелегальной, то есть конспиративной. Вот. Печатали в строгой конспирации на